Этот способ поспособствует вылечить кашель у человека. Если у вас или у ваших близких не проходит кашель и никакие лекарства не помогают, то попробуйте 3 вечера подряд умываться заговоренной водой. Заговорить воду нужно следующими словами: «Встану лицом на вечерней заре, икона святая на стене, крест на мне. Зорюшка Маримьяна, ты красна и румяна, возьми с меня кашлету маяту, удушье снеси ее за океан море, в широкое раздолье. Там все возьмут, все примут, там гостям напечено и наварено, а моя вода наговарена. Как заря Маримьяна не кашляет, не чихает, от хворей разных не вдыхает и не страдает, так бы и я не болела, не кашляла, не скорбела. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ныне и присно и во веки веков. Аминь».